Меня зовут Максим, я технолог компании «Сахар» по натяжным потолкам. Мы хотели бы акцентировать внимание на подготовке помещения к установке натяжных потолков. Первое, на что нужно обратить внимание, это грамотная герметизация пространства. Нужно учесть герметизацию примыканий с улицы и также межкомнатные примыкания. Это можно сделать с помощью монтажной пены, штукатурки, тепло- и гидроизоляционных материалов, а также шумоизоляционных материалов. Следующий момент, на котором мы хотели акцентировать внимание, это проводка и коммуникация, которые у нас проходят по потолку. Все это должно быть максимально поджато. Проводка должна быть закреплена на шпильках. Все максимально должно быть подтянуто к потолку для того, чтобы не касалась полотна и не давала нам засвета или провиса самого же полотна. Следующее. Подготовка стен. Мы заходим на чистовую отделку. Стены должны быть уже покрашены, отштукатурены, нанесены обои. В таком случае мы выходим и устанавливаем профильную систему по периметру помещения. Следующий этап – это мебель. Если она присутствует в помещении до установки натяжных потолков, ее нужно максимально сдвинуть в центр, для того, чтобы дать доступ по периметру помещения, и ребята могли спокойно работать с лестницей, и крепить профильные системы и элементы крепления потолка и светильника. По светильнику. Светильники должны быть уже приобретены до установки натяжных потолков. По светильникам обратную часть нужно замерить, отправить технологу, либо же показать надреси, если они уже есть в наличии. Нужно это нам для того, чтобы подобрать правильные закладные под светильник и для их крепления. Если же это будет врезная точка, мы отправляем заднюю часть светильника. Если это будет накладная точка в виде люстры, мы должны также взять диаметр и отправить технологу. Если это будет люстрово сложной конструкции, которая состоит из множества элементов, ее нужно будет собрать и подготовить к установке. Ребята приезжают на адрес и монтируют ее уже к нашим имеющимся законам. Все это нужно для того, чтобы не потерять гарантии на изделие. Если учесть все эти моменты перед установкой натяжных потолков, тем самым мы минимизируем провисание потолка или его подтяжка. Все это будет отражаться на качестве установки натяжных потолков. Обращайтесь, и результат будет классный.